Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас вечер у камина с чудом прекрасным человеком. Светлана Александровна Голунчева. Голунчева, да. У нас часто проходят такие встречи у камина. Сегодня пришел такой чудный прекрасный человек. Извините, откуда он приехал у нас? Анапа, наш любимый город Анапа, на Черном море. Кстати, там у нас было зачатие Леночки нашей. Это очень непростое место. Это уникальное место Анапа. Замечательно. О чем мы сейчас поговорим с вами? Академия мечтателей, да? Ну да, я являюсь создателем проекта Академия мечтателей, конкурсной программы телевизионной. Академия мечтателей. Замечательно, замечательно. Ну, у нас тоже такой коллектив, мы все мечтатели, и тема мечтателей – это наша тема общая, я надеюсь. И мы сейчас ее будем обсуждать, говорить о ней. Мы тоже мечтаем у камина здесь постоянно, особенно зимой, когда холодно, каминчик, да, это очень здорово. О чем мы с вами мечтать будем сейчас, Светлана Александровна? Ну, я мечтаю, чтобы все-таки осуществить свою мечту. И все-таки вошла, значит, по программе Первого канала, и там это, может быть, кто-то заинтересуется моей, в смысле, конкурсной программы детской. Вот. Академия мечтателей. А почему вы решили заниматься этой темой? Будьте добры, вот расскажите, почему вот у вас это подвигло на эту тему? Что провоцировало? Ну, прочла я книгу Уолша. Уолш. Да, Уолш, да. «Диалог с Богом». И когда я прочла, там была такая интересная тема воспитания детей. И в этот момент я поняла, что мне нужно делать. Я написала сценарий. Правда, сценарий написала и не про детей вначале, а написала «Сотворим рай на земле». Вот. Ну, там, значит, у Путина была программа по поводу детей, и я немножко изменила. И написала сценарий для детей. Вот меня вот эта вот книга сподвигла. Да. Вы хотите эту тему продвигать через телевидение? Да. А почему не через интернет? Интернет смотрит масса людей. Сейчас... Ну, в общем-то, можно и так. Но когда я начинала, то интернет был очень слаб. Ну, тогда можно было, да? Да, это было 19 лет тому назад. 19 лет? Да. Вы все мечтаете? Я все мечтаю. Вот, и никак не могу осуществить. Я думаю, теперь с нами точно мы все сделаем. Да, нету единомышленников. Нет, а кто? А мы такие кто? Мы тоже? Ну вот впервые встретилась с вами, что вы заинтересовались. Ну, кто меня знает, тоже знает, что я мечтатель. Даже моя первая жена, Лидия Дмитриевна, которую вы хорошо знаете, она всегда говорила, у тебя космическая фантазия, то есть ты живешь мечтами. Она всегда говорила. Но дело в том, что много своих мечтаний я материально осуществил. Даже камин, в котором мы сидим, да. Это я камин сделал. Прекрасно. Видите, как хорошо горит, хорошо функционирует. Тепло. Да. Тепло. Комфорт. Я честно признаюсь о себе, если говоря о мечтах, я уже очень много материализовал в своей жизни. Очень много материализовал. И я думаю, что с помощью наших специалистов, в основном специалистов, тоже мечтатели, мы все-таки такую академию сделаем. Кстати, у нас разворачивается наша образовательная структура, называется ВУКИ, Всемирный ноосферный университет космических исследований. Это что же мечта? Понимаете? Космическая мечта. Еще какая мечта? Да. Глобальная. И, кстати, сейчас идет разговор уже в Крымской академии наук по поводу нашей вот этой структуры образовательной. Да. Мы готовим экспертов-диагностов, обладающих психокомпьютером, обладающих видениями, различными формами видения. Это позволит еще больше мечты раздвинуть. Что, с моей точки зрения,
чтобы человек был мечтателем, надо его к этому подготовить, спровоцировать. Да, создать условия для этого. Я думаю, что у вас такие планы есть, наверное, да? Да, мечтать можно вообще бесконечно, нужны какие-то действия. Потому что мечта не осуществится без действий. Без результата. Хотя, хоть и говорят, что жизнь, мысли материальны и так далее, но без действий она остается так на месте. Ну и как вы видите вот наши действия, как вот может помочь людям войти в эту систему? У нас в системе 1,5 миллиона человек. Это вот будут люди смотреть сейчас эту передачу, эту запись. Я думаю, огромное количество заинтересуется, будут подключаться к этой теме. Вот что вы могли бы им посоветовать? С чего начать? Как вот, что делать? Ну, с чего начинать, это длинный разговор, с чего начинать. Но самое главное, чтобы... Вообще, я могу рассказать немного так, это вот содержание. Академия мечтателей, мы набираем детей, у которых мечта, не есть мечта, а есть желание. Часто путают желание с мечтой. Так вот, мне нужны мечтатели настоящие, у которых не маленькая такая вот купить то, стать знаменитым или там добиться чего-то для себя. Значит, в Академии мечтателей человек, ребенок, у него должна быть мечта на всю жизнь. Он начинает с малого, а так как нет пределов мечтания и творчества, она расширяется до космических. Если позвольте, я еще пару слов скажу. Да. Вот вы стали говорить, а я вспомнил ситуацию. В Подмосковье у нас была ситуация. Пригласили нашу группу на одну конференцию в Подмосковье, в бывшем пионерском лагере. Собралось очень много людей, обсуждали подобные темы, различные и мечты, и духовное развитие. И у наших ребят спрашивают, там паренька у одного Андрея спрашивают, вот о чем ты мечтаешь? Он говорит, мечтаю купить дачу. Все. Это что вы за детей формируете? Это что такое? Я говорю, Андрей, я же знаю, что ты нематериальный такой кадр, что ты там о квартире, о даче, о машине думаешь. Для чего у тебя дача? Говорит, а где я лошадь буду содержать? У нас мы живем на 5-м этаже, там где в доме, я живу лошадь. Мне нужно дальше, чтобы там была лошадь. Я мечтаю, чтобы была лошадь у меня. Нет, ну для ребенка, для начала, понимаете, я думаю, что это здорово, что как дети мечтают собачку иметь, там, кошечку, лошадку, понимаете, еще что-то. Это нормальный процесс. А вот, мне думается, Академия мечтателей, почему Академия? По-видимому, для того же, чтобы помочь людям по-взрослому, более серьезно мечтать о глобальных процессах. Ну, вот мое понимание, что такое мечта. Мечта дается человеку, это как ориентир, потому что он приходит в эту жизнь с какой-то целью, с какой-то задачей. И вот эта мечта, это ориентир, направление, можно так сказать, предназначение его, вот этого воплощения, или миссия. Поэтому мечта и желание – это две большие разницы. И нам желание, когда ребенок мечтает, и он говорит, вот я хочу жить там, вот я хочу машину, я хочу… Ну, в нашем конкурсе это считается просто желание. Мы делаем отбор, действительно, когда… Притом сразу у нас такой вопрос. Мечта – это сделать полезное людям. Не только для себя, а прежде всего быть полезным обществу, полезным людям, полезным городу, полезной стране, полезной человечеству и всей земле. Вот на этом вот такой конкурс, и у нас отбор будет именно на мечту
что-то сделать прекрасное, хорошее для людей. Поэтому этот конкурс мы будем отбирать детей, у которых действительно мечта более глобального такого масштаба. А начинают они, конечно, естественно, у нас, я проводила у нас были несколько этих самых съемок на живом ТВ, и у нас были дети, и притом у них была одна и та же мечта. Не сговариваясь, у них одна мечта. Вот для чего нужна академия? В академии они находят себе единомышленников. Порой бывает одна и та же, видно одно предназначение, потому что один ты не можешь осуществить глобально какой-то это. И вот они там встречаются, объединяются, дополняют эту мечту, формируют, и в итоге они могут ее реализовать. Вот. И каждая мечта, еще мне вот хочется сказать, почему маленькому ребенку должна, вот когда он приходит в школу, и когда говорят ему, вот надо учить, вот это учить надо, вот это учить, ему это ничего не надо. Да более того, забивает мечту. Он маленький человек, ему ничего не надо. А когда его родители или там педагоги видят его направление, вот чем он интересуется, и всю энергию, силу и направляют, чтобы ему помочь именно в той своей мечте, там, своими интересами, как бы развить и направить и помочь. Вот для этого нужны и родители, и академия, и все окружающие, чтобы он мог начинать осуществлять то, что ему дано, как говорится, свыше. И когда ему начинают помогать, он может осуществить именно через академию. А часто родители таким образом, вот ребенку что-то интересно, они говорят, вы знаете, иди в другой институт, здесь потому что будет мало денег, здесь ты ничего не добьешься, ты будешь никем, ничем и так далее. Таким образом они уводят от мечты, уводят его. Он заканчивает институт, как ему посоветовали, где будет много денег. Он приобретает все, но не счастливый. Потому что он где-то внутри чувствует, что он занимается не тем. Вот и с малых лет, когда у него есть цель какая-то, вот он, например, у нас в Академии мечтателей, и он уже видит свою цель. Ему не надо его заставлять учиться. Ему не надо говорить, вот это надо изучать, вот это и вот это. Допустим, ребенок захотел сделать город красивым. Вот в своем городе захотел сделать город красивым. И он занимается дизайном. Чтобы дизайном заниматься, он должен и биологию, и химию, и то. Он много должен знать, чтобы именно правильно вовремя посадить, вовремя, в общем, и так далее. Вот. И он этим интересуется, и он познает. Он очень много наук познает. И тем самым он расширяет свое сознание, и он делает город красивым, потом город мало, он делает еще больше, и так далее, и так далее, и так далее. Вот так через каждую мечту, когда человек выходит, он становится счастливым. Мечта. И мало того, что все окружающие его люди, они именно те люди, не просто случайные, а именно его единомышленники. И представляете, у него мечта, единомышленники, все его поддерживают, они занимаются одним делом, и он не работает, он живет этим, и он счастливый. Мечта, конечно, ведет человека, организует человека, это очень ценное явление в жизни человека. Я сам постоянно с этим живу, как мне думается. Это очень хорошее такое движение, такое, я абсолютно убежден, нужно создавать обязательно. Это очень многим это не хватает. Я, например, знаю достаточно много очень богатых людей,
как правило, они говорят следующее. У меня есть все, кроме здоровья, семьи и счастья. Ну, то есть, с моей точки зрения, это люди, которые понахапали непонятно чего, а вот мечты не имеют. Ну, мечты не имеют. Отсюда возникает тупизм. Денег много, всего много, а счастья нет. Поэтому мы и хотим создать такую конкурсную программу, чтобы выявить значит, детей, тех, у которых какая-то есть мечта. И, конечно, на конкурсной основе. В Академии мечтателей все, кто будет участвовать в этой конкурсе, они все будут членами. Но единственное, что там есть регалии такие. Он должен сначала стать бакалавром, потом, значит, магистром, а потом уже академиком. И когда он проходит все эти стадии, у него постепенно начинает формироваться его мечта. И чем дальше у него она уже настолько ясна, что чем заниматься и что делать, и кто тебе нужен, и что изучать, и так далее, и так далее. Вот, и, ну, вот суть такая. Понятно. Ну что ж, очень приятно было поговорить. По окончанию нашего разговора могу одно сказать, что мы занимаемся в своей системе, определяем предназначение человека. У нас есть такая система, советую познакомиться. Да, это тоже помогает выйти на мечту, на понимание того, что надо как делать. Ну что ж, я бесконечно благодарен вам, что вы нас посетили, поучаствовали здесь у нас у камина. Очень ценная, интересная информация. Я думаю, что многие в нашей системе интернет, наши друзья, коллеги, наши ученики познакомятся с вашей информацией. Я советую им написать свои предложения, поучаствовать в этой теме, кто в этом заинтересован. Так что большое вам спасибо. И вам тоже спасибо что пришли к нам в за гости, ваш поучаствовали. Да. камин. Спасибо. Всего доброго, всех благ, успехов. До свидания.